Кошечка Кенгурочка назвали, потому что лапок у нее нету, были лапки отрубаны то ли осколком, то ли когда стекло падало в Донецке, когда э, бомбили и лапы задели обе. Без оба лап жизненная сила была большая, поэтому солдат не могли ее бросить, потому что такой крик души был. И они ее доставили нам. У них про происходит то ротация, то постовые передают и передали нам эту кошечку. Врачи другие сказали, что бесполезно. У нее пошла уже конгрена, чтобы ее лечить, лучше не мучить животное. Но наша Валентина Ивановна сделала чудеса. Они просто обрезали мясо черное, конгрена, когда уже началась. И Валентина Ивановна сделала свои мази, мне нее есть секретные, и вытащила его. Ну, раньше мы собирали своих. Вот, так как я еду в разные точки города, ну и мне ставало жалко тех животных. Я иногда останавливалась с машины подкармливала, то, что у меня было. Всегда с собой еду вожу. Вот. И так возник приют. Вот. А когда началась война, я даже до этого тоже я не думала целенаправленно там, брать животных. И вообще я вообще не думала, как там животные, что-то мне не приходило в голову. Но когда стали люди к нам приезжать в Бердянск, и вот, вот напротив нас находится служба 101, и нашу службу путали со службой 101, к нам приходили регистрироваться как беженцы. И приходили люди и держали под мышкой то кота, то собачку, то собачки сидели у машины. И потом они спрашивали, а можно ли где-нибудь оставить животное в вашем городе, потому что мы беженцы. Вот здесь и возникла ситуация, вот, и само собой появились так у меня животные. У нас есть такой боец, который именно специализируется вот по собакам. Он уже нам несколько раз приносит. Вот, и поэтому снова очередную собачечку привез. Вот, но привез он. И потом хозяин к нам пришел. То есть у нее есть хозяин, но хозяин ее там держать не может. Он сам с горловки. Вот, поэтому просьба большая. Если кто найдется желающий девочки, два года, третий, ласковая, хорошая, добрая, мы ее немножко подкормим. Очень хороший сторож. Если найдется хозяин таковой, мы ждем с нетерпением, чтобы Лизочка устроилась и хорошо жила.